Всем привет! Меня зовут Паша Емельянов, и сегодня я работаю в команде R&D. Сегодня я вам расскажу о важности поиска дополнительных ингредиентов, дополнительных поставщиков по стратегическим ингредиентам. Для начала я расскажу, что же такое стратегические ингредиенты для нас. Это ингредиенты, которые входят в состав каждой пиццы. Это прежде всего это тесто, сыр, пицца-соус, а также основные мясные ингредиенты. Посмотрите на эти цифры. Это наше месячное потребление по этим стратегическим ингредиентам. Только представьте, что в день наша сеть потребляет около автомобильную фуру сыра моцарелла. И наша сеть сейчас на данный момент потребляет достаточно большие объемы для поставщиков. И каждый месяц наши объемы растут на примерно 7%. И только представьте, если какого-то ингредиента на данный момент не будет, то наша сеть просто остановится. Если у нас не будет цыпленка, если какого-то еще ингредиента из основной мясной матрицы у нас не будет, наши пиццерии либо остановят продажи по части ингредиентов и продуктов, либо вовсе остановятся. И вернемся к сентябрю 2018 года. На рынке куриного филе образовался кризис. Два наших поставщика имели постоянные недопоставки куриного филе. Наша сеть уже стояла в стопе по многим продуктам. Вы все, я думаю, знаете, что цыпленок используется в достаточно большом количестве продуктов в нашем меню. Это и самая популярная мясная пицца, это наша фирменная закуска Dodster. Цены на это филе, очевидно, очень сильно поднялись, примерно на 50%. Что мы начали делать? Мы экстренно в течение 2 недель начали заводить в сеть поставщиков, которые находились только на этапе тестирования, либо уже тестировались в части пиццерий. Но позже мы поплатились за такой очень быстрый ввод ингредиентов. Мы искали, где этот некачественный продукт. Мы тратили большое количество ресурсов, тратили время на дополнительное тестирование в лаборатории, выезжали в пиццерии, меняли вручную продукт. И самое страшное, что мы находили, это кости в продукте. Это на месте во время приемки в пиццерии находили не готовый продукт. Для нас это очень большая ответственность, тем более на таких объемах, тем более в рамках такой сети от Калининграда до Владивостока. Это недопустимо. После этого мы сделали для себя выводы, что нам необходимо поставить на поток этот процесс поиска дополнительных поставщиков. И для вас, я думаю, будет удивительно, что все те ингредиенты, которые были на втором слайде, по всем этим ингредиентам у нас только один поставщик был на конец 2018 года. Так, у нас появился проект безопасной поставки. Нам нужно было системно наладить поиск дополнительных поставщиков, а также сделать план по отслеживанию качества и составить план, что делать, если мы выявили некачественный ингредиент в сети, план действий. И расскажу на примере нашего ингредиента, который входит также в большое количество продуктов, это салями пепперони. Что нам нужно было сделать в первую очередь? Нам нужно было дополнить технические спецификации. Таким образом, мы добавили туда в первую очередь фотографии ингредиентов, ведь для нас важен также внешний вид продукта. Также мы добавили туда возможный недопустимый брак продукта, чтобы поставщик понимал, что могло пойти не так, чтобы наши партнеры понимали, что этот продукт некачественный. Также, так как наши объемы достаточно большие, мы можем с поставщиками делать продукт, который выше ГОСТа, который применим только в нашем бизнесе. И это тоже несет за собой большие достаточно плюсы. Далее мы развернули поиск поставщиков, и заранее скажу, что было 8 поставщиков, а завели мы всего лишь одного.
Вот так примерно выглядели первые тестирования. Еще. Вот, но я не сильно потолстел. Все ок. Далее. Мы ранее посещали производство поставщиков, но так как мы набрали уже достаточно скиллов, сейчас мы при посещении поставщика смотрим критические точки, больше погружаемся в технологический процесс и понимаем, поставщик сможет расти с нами до 50 тонн, до 60 тонн, до 100 тонн. То есть почему мы, опять же, раньше задумались только в этом году о поиске новых поставщиков, потому что мы не осознавали того, что поставщики не резиновые. То есть 400 тонн моцареллы – это достаточно много в рамках России, например. Далее мы внедрили опыт тестирования, слепых тестирований и тестирования в пиццериях. Так как наша цель, чтобы и в Калининграде, и во Владивостоке наши гости получали одинаковый продукт, и что Додо пицца в Калининграде, во Владивостоке не должна отличаться абсолютно, мы начали проводить треугольное тестирование. Это тестирование, когда мы даем нашим гостям 2 кусочка пиццы, и они не должны увидеть разницы. Так мы отслеживаем, так мы проверяем качество продукта на выходе. Далее мы внедрили практику тестирования в течение нескольких месяцев продукта в ограниченном числе пиццерий. Зачастую это Москва, Московская область, чтобы максимально быстро, в случае выявления некачественного продукта, вывести его и потушить этот пожар. Ну и в результатах за квартал нашей работы мы внедрили 2 поставщика цыпленка, 2 поставщика сыра моцарелла, 1 поставщика пепперони, чоризо, бекона и говядины шариками. Также мы существенно улучшили цены на 2 наших ингредиента, это бекон и сыр моцарелла. Только представьте себе, вырученный рубль, точнее улучшение цены на 1 рубль по сыру моцарелла дает нашей сети 400 рублей в месяц. И сейчас, на данный момент, мы спокойны, что по нашим основным стратегическим ингредиентам у нас не будет стопов. Но мы не прекращаем работу, потому что это постоянный процесс, который нужно только улучшать и улучшать. Важны фокусы. На этом все. Всем продуктивной недели. Спасибо.